Привет, друзья! Мы продолжаем распаковку новогодних подарков Никитки. Это у нас что? Это у нас Лего. Вот такая вот коробочка, сколько там всего, вот столько всяких деталей интересных. Никитка уже вот с машинкой пытается разобраться. Вот, у нас здесь есть гав-гав, собачка, правильно. Давай, папа, раскройте собачку. Это собачка у нас здесь. Куча деталек всяких. О, это ящичек у нас под конструктор. Давай раскрываем. Опа! Что это у нас? Так, ну а папе, наверное, нужна будет все-таки инструкция, чтобы показывать Никитке, вот что можно делать. Да, смотри. Такой домик можно делать, машинку. Потом вот здесь, Никитка, смотри, вот такую машинку можно делать, башни какие-то можно делать. Тоже на коробочке нарисовано. Нет. Да, дверка, смотри. А вот, смотри, здесь можно вот такая штучка, смотри. И получается дверка. И теперь можно слепить брум-брум с дверкой. Ну тоже. Только она, знаешь что, я тебе хочу сказать, дверка-то не откроется. Надо поставить вот так вот. Нет. А теперь поставить вот так вот. И тогда будет дверка открываться. Смотри. Вот это интересно. Вот это брум у тебя получается какая. Брум-брум. Это можно домик построить. Только мы окна, правда, у домика забрали на машинку. И теперь не знаю, какой у нас домик получится. Давай будем дальше брум-брум делать, хорошо. Мы можем вообще сделать прям дом на колесах. Сюда можно дядю поставить вот так вот. Нет, он не влазит. Вот так. А, он его можно посадить. О, дядя будет сидеть там. И собачку туда засунем. О, собачка и дядя в домике, отлично. И может такой дом на колесах у нас будет получаться. Смотри, как интересно. Цветочки будут на доме расти. Классно. Давай, опа. Опа! О, какой красивый домик с цветочками будет, смотри. Давай продолжать, конечно, брум-брум построим. Построим сейчас брум-брум тебе. Красивую, большую брум-брум. Дядя не хочет стоять, мы дядю все-таки сюда поставим. Будет очень красиво, да? Такой будет у нас креативный домик на колесах будет. Я думаю, что это сюда не подойдет, Никита. Или подойдет. Ну давай. Дядя головой придержит, да? Дядя головой придержит, ничего страшного. Дядя теперь не влазит сюда. Может, дядю на цветок посадим, пусть сидит в цветах. Ой, дядя в цветах не хочет сидеть, да его обратно посадим. Пусть там сидит. Все, дядя сидит там. А здесь у нас будет высоченный такой... Ага. Конструкция-то завалится. Молодец. Книжечку туда положим. Нам книжечка пригодится. Будем потом ее рассматривать. Ой, смотреть, что это за тачечка такая интересная. Можно катать. Вытаскивать. Смотри, эта штука открывается. Что у нас здесь внутри? Что это? Это мелки. Это рисовать можно. Это можно раскрашивать, эти штучки. Никитка, а это наклеечки. Это. Никитка, смотри. Смотри. Это наклеечки. Сердечко. Опа. Смотри. На тебе на машинку сердечко. Опа. А потом его разрисовать можно, сердечко, да? На машинке, смотри. А потом его можно раскрасить фломастерами или там чем-то еще. Это фломастеры. Эта тачечка можно возить, карандашики, да, по квартире. Да. Ну это не только тачечка, это еще, по-моему, столик, да? Столик можно? Давай посмотрим. Все положил в тачечку, А ну-ка смотри, привез. Никита, давай посмотрим. Как можно его делать? А, вот так его ложишь, да, и он как столик получается. На нем порисовал, потом сложил все в тачечку и повез, да? Ну, думаю, Никитка найдет применение этой тачечки. Туда что-то можно складывать. А это что? А что это такое? Раскроем посуду? Да, открываем, будем смотреть. Что ж это такое? Ну вы столик тогда постройте. Давай тогда построим столик.
И будем на столик тогда ложить. Ой, Да ты ж не так ложил. вот так. Давай открывать. Всё, нам тачка не нужна. Да, только рисовать надо вот. Здесь такие штучки специальные есть, смотри. И на них рисовать надо. Не здесь. Здесь прям рисовать надо. Никита, я думаю, что не надо там рисовать. Никита разберется, скажет, где мне рисовать. Да что ж такое? О, открыли, смотри. Это пластилин розовый. Давай его вытащим. Как его сюда вытащить? Та-та. О. Сейчас папа тебе его выковырит отсюда. Та-та. Это мелки. Это рисовать можно. Вот здесь смотри, сколько раскрашек у нас нет. Вот это раскрашивать можно. Вот такие всякие раскрашки. Вот здесь наклеечек сколько, фломастеры, пластилин у нас. Смотри, сколько всего у нас было в коробочке. Вот сюда вот ложи на столик, смотри. Ложи сюда на столик, и тебе открою карандаши. Здесь рисовать будешь? Давай тогда машинку отодвинем в сторону. Хочешь здесь рисовать? Или тачечку, смотри, это карандаши. Ими можно рисовать. Эту пластиночку там положим обратно. Мелки такие. Вот они рисуют, раскрашивают. О, какая звездочка красивая получается, смотри. Это фломастеры такие. О, Ой. это тоже карандашик такой. Ой. Ух ты. Какие там еще цвета? Покажи нам, какие еще там есть цвета. Вот. Да? Давай, пробуй рисовать что-то. Ух ты, смотри, как красиво рисуют. Ой. Давай, Доставай, открой. доставай. Пластилин. Можно с него всякое лепить. Нет, там рисуй. Вот. А пластилин — это коробочка для пластилина. Опа. Вот такая вот у нас тачечка. Такие вот подарки. Ну, пазл мы покажем уже в следующий раз. Никита увлекся уже рисованием. С наступившим всех Новым годом! Подписывайтесь на наш канал, пишите комментарии, не забывайте ставить лайки. Подписывайтесь на наш инстаграм, ссылки будут внизу под видео. Пока-пока! Ну, а мы будем рисовать. Да, Никитка? Смотри, вот будет звездочка. Это наклеечки, их клеить можно. Можно взять наклеечку, смотри.